На тетради проходим, короче, сегодня метельку с помощью геймпада. Блин, я не знаю, что ли, с геймпада пройти метель. Как брать предмет? Я раньше с геймпада играю. И играю, причем уже наконец-то с ума. То есть я разобрался. Ё-моё. Как мне встать? Как встать? Столько, блин, кнопок, я не знаю, как встать. Ну, я типа уже все кнопки перетыкал. А, кстати, я так и не понял. Это что такое? Что мне с игрой произошло? Что я могу ходить? Как мне встать? Типа я встать не могу. Лёша, как мне встать? Минуту, я пытаюсь сейчас что-то сделать. Вроде я все сделал. Итак, я смог встать наконец-то. Так, вот она. Вот так нужно. Как на... почему-то чувствительность прям офигенная. С джойстика. Нет, нет. Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Подождем немножко пока что. Я уже проходил ее. Кстати, теперь у меня будут ролики. И, кстати, я вернулся в YouTube. У меня будут ролики уже с компа. То есть, я, типа, я что-то тыкнул опять. Все. Я опять натыкнул на экран. Типа, я что-то тыкал, мне происходит это. Ну что ты, лох? Я даже ничего не открыл. Ну. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я, кстати, вспомнил место одного предмета. Про это место мало кто знает. Да ё-моё, ладно. А, точно, я забыл, что скобы надо. Да, пока что тебя сюда. Больше никаких звуков не будет. Прям вот эти штуки. Я, кстати, не помню, для чего пёр, но он, по-моему, даже не понадобится. Какой порядок? Стопы. Правда, нам потом будет хана. Не, ну в принципе 3, 5, 4, 0. Но я, видимо, сейчас буду использовать клавиатуру. 3, 5, 4, 0. Правильно? Правильно. Сюда. Сюда. Кстати, нам теперь будет немножечко хана. Теперь у нас есть гвоздодер. Вот начали. Нет, вот тут тоже. Я знаю, где может быть один предмет. И он же еще не принес. Кстати, нам будет теперь хана. Потому что мы не должны были. Типа вот эту штуку. Веревку брать. Черт! Что это там шумит? Жаль, себя тут закрыть нельзя. Было бы прикольно. Так, а тут мне опять мышь нужна будет уже. Тут мы заходим. Все будет закрыто.
Ну, хотя он уже и так хана будет, типа, веревку он точно заметит. Так что один раз надо будет полный пизда. Допустим, что тебе надо Так, там? погоди-ка. Ты ган, ты оружие, за что ты меня хочешь прибить? Что-то Скажи здесь мне, не так. братан. Я вроде не магазин с патронами. Эта веревка не могла упасть. Я знаю, я на минуту отойду пока что. Мне нужно минутку телефон, я, кстати, вернулся. Я надеюсь, первый ролик с компа зайдет вам. Я, в принципе, с компа впервые буду смотреть. Да, блин. Фак. Я опять встать не мог. Что тут делать надо, я не помню. Ну, он, кстати, коробку... Он не принес коробку с инструментами. Это говно. Нашел. Я без... Блядь. Я ж тебя открыл, зараза. Но я так думал, что я тебя открыл. Теперь самое мое любимое. Лезем в тубс. Серьезно, кирку собрать. Бля. Нет, Что это за шум? Ну вот, кстати, реально. Знаете, как неудобно с геймпада играть? Собственно, куда ты ведь играешь с геймпада? Это ж вообще невозможно. Здорово! О, ты мне инструментики принес? Я их ждал, я их ждал. Могу сейчас взять? Нет, жаль. Подождем. Так, Погоди. погоди-ка. Что-то здесь Что-то не здесь не так. Видимо, показалось. Еще бы тебе не показалось. Все равно. Ну, тут уже дальше все по массу пойдет. Кстати, где доска? Тут должна быть где-то одна миленькая доска для нас. Но я что-то не вижу. А без нее мы не пройдем. Без этой доски. То, что мы не успеем туда. Не хватит пройти без доски. Ну. Тут. Да! Тут последний предмет должен быть. А, тут может быть вот это точно, как-то тут. Там осталось уже совсем ничего. Я надеюсь, вам понравится видос. Вот редко снимаю из компа. Ну как, первый видос. Тут уже надо действовать быстро. Ой. твою же мать. Какого черта? Сам ты черт! Зараза ты, а не черт, понял? Ну быстрее, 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 быстрее. Ну давай, кстати, 100 FPS было, 100 FPS, 100 FPS, 100 FPS, 140 FPS. Давай, давай, быстрее. Кстати, было бы еще приложение, по какому я снимаю на Nintendo Switch, а потом с Nintendo Switch. Да, на Nintendo Switch никаких приложений, к сожалению. Все, поехали. Ага! Где ты, черт возьми? Мы сейчас маску получим, Если что, можно получить эту маску, я помню, с помощью пилы можно получить маску.
Да. Два прохода. Нет, один. Да мы не получим маску. Нужен еще один проход. Когда я играл, этот проход был. Сейчас этого прохода я не вижу. Нет, так не получится. С помощью отвлечки не получается. Я помню, где проход, но, видимо, его давно убрали, и сейчас эта маска уже не получится. Вот мы с вами и прошли метель, и всем пока-пока.